раді презентували розумні світильники вуличного світлення. Презентація світлодіодних світильників LED пройшла сьогодні в залі засідань Павлорецького місьвиконкому. Світильники вітчизняного виробника підприємства Ектапром міста Житомир. Завод працює на ринку вже 25 років. Каже, що зарекомендували себе позитивно. Наприклад, такими світильниками освітлена Бориспільська траса. Світильники презентували офіційні торгові представники компанії. Коштує світильник недешево, близько 7 тисяч гривень. Але, як запевняють офіційні представники, є якісними та економними. Їх можна програмувати на зменшення потужності освітлення або ж його відключення у певний час доби, наприклад, у нічний час. І вони виконуватимуть цю програму без втручання людини. А тому їх придбання в результаті обійдеться дешевше, аніж купувати недорогі китайські. Безкоштовне гарантійне обслуговування світильників 5 років. Щоправда, перед вандалами суперсвітильники беззахисні. Обговорення параметри світильників, їх якості та економності брали участь заступник міського голови Віталій Мовчан, начальник управління житлово-комунального господарства міста Микола Куш, керівник палорет світла Юрій Сіліч. Світильники їм сподобались, кажуть, що вони якісні, але вся справа у фінансах. Вони запропонували компанії брати участь у торгах у системі Прозоро у випадку, коли місто вирішить модернізувати систему освітлення на якійсь ділянці дороги і знайдуть інвестора. На сьогоднішній день вулиці Павлограда освітлюється люмінесцентними лампами. Почнемо нашу награду. Доброго дня пані та Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб представники товариства «Естелайн» Представили нам свою, своє бачення, свою програму практичного використання легко в нашому місті. Хочу нагадати для всіх, що сучасні технології є основними при благоустрій міста. Принципове питання. Перше, це Економічність, і, друга це е, значної якості вуличного освіти. міським міському, е, Балараською міською радою в цьому напрямку ведуться значні роботи, е, залученням коштів іноземних інвесторів. Е, наприклад, е, ми співпрацюємо з кооперацією НЕФТО, котра виділила, виділила нам гроші і інвестиції е, по Зовнішньому освітленню мікрорайону проспект шахтобудівників. Міська рада відкрита для будь-якої корпорації, для будь-якого товариства, для будь-якої компанії на чесних загальних основах, які будуть заходити в наше місто, пропонувати свою продукцію для того, щоб депутати громадськість на відкритих обговореннях приймали те чи інше її рішення. Залучувати чи не залучувати? Добрий день, мене звати Олександр, компанія села міста Полтава. Ми підготували презентацію на основі співпраці з научним інститутом імені Лашкайова, міста Києві та виробниками вуличного освітлення світлодіодного, як «Житомир». Спираючись на те, що зараз відбувається в державній. Відносно вуличного освітлення дуже багато виробників, дуже багато імпортерів і дуже е, такий момент присутній неякісно, неякісного продукту. Тому хочеться, по-перше, з фізики процесу почати да, про світлодіод безпосередньо, про те, що е, ну, загально прийнята, там, наприклад, ціна світлодіодного світильника це десь 2,5 долара за вам. І як може бути світлодіодний світильник коштувати з Китаю привезених 15 доларів. Ну, і фантаси. Тому uh, проробили деякий шлях. Uh, був присутній від вас представник на, на, на семінарі в місті Львові Андрій. Мене... Расшитований. Uh, там десь щось схоже було на, на яку, презентація по семінару в цьому. Вот. Дуже плотно співпрацюємо також з НЕФКО, Зараз виконуємо підготовку документів по місту Рженкідзе, тобто зараз покров, теж буде працювати і сподіваємося, що це вийде в цьому році фінансування. Наскільки я знаю, місто Павлоград в планах НЕФКО здається на 40 квартал по фінансуванню відносно до будуть насідання. Зараз ЗНЕФКО. Дуже багато виконано роботи в плані того, що підготовка документації тендерних торгів відносно якості продуктів, тобто включення необхідність протоколів випробувань від кваліфікованих спеціалістів та центрів випробування, щоб були в наявності представників виробників чи імпортерів. А зараз Андрій. трошки вам расповесть в нашей зоне, про и про зависимости фразы про Сейчас Еще меня звать Андрей, если не проблема, я перейду на российскую. Учитывая повышение тарифа на оплату электроэнергии и ежедневного растущего объема приложения на рынке светодиодных светильников, в Украине из-за того, что практически в каждом областном центре страны присутствует свой производитель или импортер, куда светильник. Напрашивается вопрос, как выбрать из изобилия такого светильника именно качество светильника. В качестве вот данную мы создали, как вот говорил э, мой директор Александр, э, на основе данных и при поддержке профессионалов из Института физики полупроводников имени Глашкарева вот. Из анализа нынешнего состояния уличного освещения как вы видите на данном слайде, около 90% уличных светильников не отвечают современным требованиям и нормативам. Из-за низкой эффективности светильников и источников света удельный вес затрат электроэнергии на освещение в Украине в 1,7 раз выше, чем в развитых странах. Это обусловлено эксплуатацией старых, уже физически изношенных светильников. В действительности очень много таких светильников которые используются вопреки того, что срок эксплуатации уже истек, допустим, 10 лет назад. Или использованием светильников малоэффективных источников света, то есть ртутные лампы, натриевые лампы, накаливания. Эксплуатация светильников с нерациональным распределением света, то есть светильники не выполняют поставленные перед ними задачи. Есть еще как минимум одно условие, которое не выполняется, и его невыполнение влияет на итоговую эффективность. Это именно обслуживание осветительных приборов и мытье рассеивать. Дорожная пыль, выхлопные газы, автомобили, микрочастицы, возникающие из-за трения тормозных колодок автомобилей, шина в асфальт, все это оседает на светильнике. Корпус светильника является универсальным. То бишь уменьшается мощность, убирается количество модулей, увеличивается мощность, добавляется количество модулей. Да? То есть их может быть 6, например, или может быть 1. Вот. Значит, что, что является этим, этот модуль? Этот модуль представлен таким образом. Разработан, значит, система охлаждения. Выведен в отдельный такой вот такой вот си систему. Вот. То есть, если у нас после гарантийного обслуживания выходит модуль из строя. Мы просто берем, IP, значит, защита всех деталей IP67. В том числе соединитель. В том числе соединитель. Выходит со строя модуль, мы его раскручиваем, вытаскиваем, и строим ногу. В принципе, это можно даже не снимать сапог, в, в теории. А компания Philips дошла до того, что при изучении падения светового потока через какое-то время обнаружилась следующая ситуация. В линзах ну, от перепад температуры образуется конденсат. Да. Из-за чего происходит деградация, деградация в грани. Так вот, вот этот модуль, ну, можно грубо сказать, вакуумирован. То есть там, да, там есть какой-то воздух, но ему процент очень маленький, потому что он выкачан То есть здесь полная защита, и его разбирать, ну, как бы нет смысла, его надо снимать, отправлять на завод, новый получать. Но а, пока таких ситуаций не было, и с э, реальной гарантией там, 5 лет э, нам лучше взять, светильник, если что-то произошло, и поменять светильник просто полностью. Но вот по опыту, э, есть вот такая штука, там, молния защита, да? По опыту у нас 10 светильников сгорело на Бориспольском шоссе, вот эти вот 0,6%. Так вот 8 из них от э, наводки по э, молнии. То, что мы говорили по поводу программирования. Вот специально выведены Контактор, вот этот драйвер, подключается программатор на момент производства сетильника. То бишь, комплектуется, отливаются корпуса, да, алюминий красится, приходит филипс э, драйвера. Э, есть программатор, мы по решению сессии, есть письмо, что нам нужно сделать с такого-то по такое-то время, Падение светового потока, то есть падение зачем? Да, допустим, до утра. Мы можем до 10% остатка сделать. То есть 90% можем снизить. Какой ну, последний, а что он стоит ваш свет? Значит, э, ну вот этот я вам не скажу, потому что крайний раз, который мы поставляли, вот то, что у меня в голове помнится, 3500 пятидесяти ватт сети. Вот так. А этот сколько ватт? Этот 115 ватт, это достаточно мощный, это... Этот -э 4 600, 4 700. Ну, 7. 7. 7. Ну, это мощность. Не, не вопрос. Есть светильники по 1800 гривен. Тогда лучше на покупать. В таком случае. Если за 1800 покупать, то лучше на покупать. Хотя на тоже сейчас. Если, допустим, брать 6 раз, Корейские неплохие нацелевания. Мы закончили презентацию, Илья еще? Да. Да. Вопросы, пожалуйста. Да мы походу сразу тут решали. Ну, вот, каждая презентация, каждое выступление... Это ...должно заканчиваться каким-то логическим завершением. Да? Да. Э -э -э <клыш> так, если коротко, не, не достойно, подвести и подвести итоги первое. Вы являетесь основным представителем, торговым представителем двух заводов, да? Да. Ну, тема и жетоносная. И жетоносная. Но больше жетоносных. Да. Да. То есть вы не производите, вы просто продаете. Да, безусловно, потому что производственники они в торговле особо не работают. То есть мы можем, вы можете участвовать, если мы, к примеру, решим производить какого-либо модернизацию нашего уличного освещения, выставляем торги прозора, вы там участвуете. Безусловно, конечно. Это первое. Вы можете сказать, сколько организаций, которые выиграли грантовые выводы или любые другие инвестиционные проекты, то ли иностранные, то ли местные, пользуются вашей продукцией. Количество таких проектов. Кроме того, что я видел Борисполь и э, ну, Киев Высокофлотская или как Докоплот. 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 Значит, вот этим светильником сейчас не пользуется из этих предприятий никто. Ну, это по-честному. Потому что изначально в требованиях тендера документации были допущены к оценке как бы, светильники, будем так говорить, светильники, которые ну, более низкого то есть характеристик. Э -э город Черновцы сейчас, на, ну, как бы уже э -э тендер-документация подготовлена таким образом, что будет качество сети. Город Коломыя прошел, но Шредер, то, что я говорил, два производителя, один из них, вот Шредер, это вот по Коломыне прошли по Орджоникидзе э -э по умолчанию в проект не заложили требования непосредственно под этот сети, ну, чтобы было понятно, что можно выйти двумя производителями, Реально, два производителя, они могут между собой сражаться. Как может этот бороться с Китаем? Ну. И еще такой момент. Срок гарантии какой вы даете на продукцию этих заводов? Значит, пять лет. Пять лет. Да. И присутствие ну, как бы, постгарантийного обслуживания. Бесплатно. Ну, Бесплатного. При 5, 5, 5, 5, 5 лет гарантии, а 5 да, лет бесплатно. Да, А вот да. после 5 лет, это уже дальнейшее, потому что вот правильно вы говорите, опять-таки, возвращаемся к тому, что сгорел светильник, и что с ним дальше делать. Ну, Я через четыре таких. Александр Николаевич, у вас есть какие-либо вопросы? Ну, вообще, это очень интересная система. Интересно было послушать но по факту, конечно, по факту нам сложно работать с этим. Во-первых, нам пока это не сильно понятно. В любом случае, мы сейчас послушали, мы поняли, мы поняли, какая цена, какие приоритеты и все остальное. Но если у нас будут какие-то пилотные проекты, и мы захотим сделать какой-нибудь резонанс, сделать какой-нибудь объект или сделать какой-нибудь участок дороги, привести его в порядок и сделать по современным технологиям, то, конечно, нам этот опыт, эти светильники будут необходимы. То есть тогда мы можем к этому обратиться. Те ж саме по міжнародним проєктам ми запрошуємо вас приймати участь у будь-якому разі У нас такі проєкти, я сподіваюся, будуть, будуть розвиватися ще довго-довго і понефко в тому числі. І вони ще будуть. Крім того, є проєкти по фонду регіонального розвитку. розвитку Але, ви ж напевно це теж знаєте. Знає, знає. І там теж будуть проходити, у нас там теж є запропонована, да, Нікола Олександрович, запропонована. Освітлення одного з мікрорайонів. Тому якщо у вас буде бажання подавайте заявку, ми тільки за всі, всі пропозиції наші, які ми робимо, вони будуть робитися зараз тільки через прозори, ви їх зможете бачити. Безумовно. А головне таке одне, що я так, якщо це можливо було, на правах е реклами, можна сказати, скажу, що. При підготовці таких документів, як тендерна да, документація, якщо ви отримуєте кошти десь там, від якісь фінансових фондів, я так розумію, що на ці кошти треба розраховувати таким чином на, на, на якісний продукт. Правильно? Шутник, шутник, вы а, на чужих деньгах мы можем себе эти вещи позволить. Не не сказал, неправильно вы сказали. Вы простые слова. Вы, вы сказали э, не совсем правильно. Вы сказали, если те не чужие, то мы можем покупать все, что угодно. Мы мнение. не вас организация, которая... ...проектовая сеть. Сначала вы должны эти вещи проектное решение. А уже терминал, то потом. Организация, которая предоставляет гранты или инвестиции, тысячу раз проконтролирует за качеством продукции, за качеством вот Это, это же оно и есть, что мы сейчас говорим. Мы можем а. себе позволить качественный продукт, да. который элементарно потом проконтролирует. Я вам скажу, что год. Вот. И выдержит эти все контроли. Я заметил, у вас пешеходные переходы освещены с помощью солнечных панелей. Подъезды к городу, и порядка шести комплектов стоит. Это вот дострой монтаж, мы поставляем продукцию, они устанавливали по трассе пешеходка освещена, но есть проблемы. Вот у вас еще ничего, у вас как бы нормально, оно стоит. Со стороны Кривого Рога, вот там поселок, уже ничего не осталось. Ну все, уходим. Ну трасса очень, она такая, ну, стоят, и, там на, и, и мы, и, мы, мы и, вы думаете, мы хорошие, вот допустим, мы получили грант, мы сейчас исполним, точнее подрядчик исполним. Э, уже он исполнил какую-то сейчас работу. Экономия какая, Юрий от того? Нет, ну то, что мы есть, там до 33%. До 33% мы уже... Это уже да. ну, там стояли, да. Естественно, то, что мы сдемонтируем, подрядчик сдемонтирует, мы, мы их используем в тех местах, где а, у нас... Периферии. Периферии, совершенно верно. То есть оно ничего не остается, оно все идет все право, в дело. Конечно, э, Виктор Александрович, есть у вас такие вопросы? У средства массовой информации? Ну, я тогда буду подводить итог. Изначально вложение. Нет, да. цена на кинобок, <къех> кинобок, И, кинобок, и, кинобок, и э, вот написано, к примеру, 20. Philips. Ну, <къех> Philips, понятно, Инховен, там, Оландия. А внизу Майден Чайна, да? <къех> <къех> Филипсу завод, <къех> завод в Китае. Ну, не у всех такой. Я вам скажу, вот при вроде бы, одни бренды Филипп Пакер, да, он сделан в Китае. Вроде бы, iPhone, да, Дену, написано, Значит, ну все, я тогда буду подводить итог. Я благодарен вам, Александр Александрович, вам. Спасибо вам Арона, за то, что вы представили свою продукцию на ваше предложение. В любом случае мы будем рады, если вы примете участие в различного рода проектах, зайдете своим качественным продуктом к нам на рынок. Пусть это может быть и инвестиционные проекты, но и не всегда, что мы будем такими бедными, будет часть каких-то бюджетных средств. Но основным принципом ведения торгов это система прозора. Это принято нашими депутатами, поэтому выходите, конкурируйте. Спасибо вам. Много. Иван, спасибо за уделенное время. Очень это было приятно пообщаться. На віки в пам'яті народу 600-кілометровий піший похід шахтарів західного Донбасу на Київ у травні червні 1998 року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна на Ізломі та точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії, занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтеся за електронною адресою npt tvракур.нет або ж за телефоном 095 347 72 71 із 10 до 17 години. Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захід трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у 1990 році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, Вона стала авангардом. Боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітинги на площах шахтарських міст. Згадайте, 600-кілометровий піший похід на Київ, коли лідери НПГУ йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день незалежна профспілка гірників України це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих західного Донбасу та всієї України. Найкращі вишиванки у нашому місті можна придбати в магазині Красуня торговий центр Гулівер. Їх купує тут навіть міський голова Анатолій Вершина. А де ви купували вишиванки? Магазин на першому етажі в Оліві. На першому етажі, вход який з правої сторони там магазинчик. Мене дві вишиванки, і ту, і цю купив в цьому магазині. Магазин Красуня для справжніх красунь та майстринь. В ньому можна купити не тільки вишиванку на будь-який смак, а й придбати тканину і потрібні аксесуари, щоб виготовити вишиванку самостійно.